Здравствуйте, дорогие ребята! Сегодня мы будем изучать цвета. Сначала я скажу их на русском, а потом на английском. А вы повторяйте и записывайте в тетрадке. Начинаем. Вы готовы? Красный. Розовый. Оранжевый. Желтый. Зеленый. Синий. Золотой, фиолетовый, белый и последний черный. Red, pink, orange, yellow, green, blue, gold, purple, white. Black. Это мы сказали по-английски. А теперь мы еще повторим на испанском языке. И вы будете знать, как цвета сразу на трех языках. На русском, на английском и на испанском. А теперь по-испански. Rojo. Rosado. Naranjado. Amarillo. Verde. Azul. Dorado. Morado. Бланко, негро. До скорых встреч, ребята. Я надеюсь, что вы все выучили. Повторите это видео еще несколько раз, чтобы конкретно изучить. А мы прощаемся с вами.